Манугян Самвел Зугралович родился 5 апреля 1964 года, город Гюмри, Республика Армения. Вы э, в Германии, в Германии. здесь у меня постоянное место. Нет, мать, мать, да, гражданин Армении. Гражданин Армении. Гражданин Германии. Да. Где вы зарегистрированы? Стаховская 80, а Андрей Краснодар, где Первозванного. Первозванного. 80, квартира 103. Так, фактически проживала с детьми, что здравствует, или до затримания? Ну, временами там, временами там, разные. Где а проживала до вашего затримания, там же, или по иншие? Нет, Пирогова 15, квартира 17. 19. 19. 19. Понятно. это у вас и света. Высшее образование.

Вывод, до вашего затремования официально против Ну, до... До Ну, как официально, сейчас работа, но не официально. сейчас Молодежь на задней лавочке, я вам говорю официально за уважение и то, что за порядку. Понял. Понял. Нам говорили, что обвиняли Ну, да, обвиняли незаконно на вас, да. Ленинским судом покарали сколько дали? Да, покарали. Ну, дали первый раз. Дали. Не, остальные. Остальные? Стал... Да, остальные. Последние. Дали 6 лет. Четыре сидели, отпустили за... Понимание марка было с нами судим от 4 и 2014 года. Вы руку Винницким районным судом Винницкой области, то есть на месте... А, это я забыл просто, Это штраф, да. Штраф вам дали за частину первой судьбы, что у нас Да, да, я заплатил. Заплатил, да. Заплатили. Помните, когда заплатили? Заплатили. Не помню, честно не помню. Но заплатили сразу после суда. Сразу после вы копию обвинувального авто отримали? Конечно, мы Конечно, а что еще